Всем привет! Сегодня мы делаем очередной самолетик, который называется Бык. На самом деле этот самолетик очень похож на другие модели, но поверьте мне, это не так. Он летает намного лучше, ну, он, по-моему, даже выглядит лучше остальных. Так, начнем. Сначала нам нужно согнуть лист пополам, ну, по традиции, естественно. Теперь сгибаем два угла. Сгибаем их немножко неровно. Ну, то есть, чтобы тут оставалось место свободное. Сгибаем их еще раз. Вот у нас получается что-то вроде этого. Потом, смотрите, заворачиваем угол вот так. Дальше. Выворачиваем самолетик как бы наизнанку. Да, это тяжело. Вывернули. Пока у нас получается что-то такое. Теперь выворачиваем крылья. Делаем крылья. Крылья мы делаем большие. Блин. Вот у нас получается вот такой вот самолетик Бык. Он больше как планер. Да, он относится к планерам. Он просто будет вас парить по воздуху. На самом деле очень хороший самолетик, и летит он, ну, довольно уверенно. С вами был я. Пока.